Я стою, как дерево в лесу, сединой купаясь в синеве, И славянской вязью времена На моей записаны листве. Ничего я лучше не нашел, Никуда я больше не уйду, И когда наступит судный срок, На родную землю упаду. Уступлю пространство молодым, Пусть они увидят Божий свет И прочтут по кольцам годовым Дни моих падений и побед. Да стоят по родине Кремли, Утешая яростную новь, Белые, как русские тела, Красные, как пролитая кровь.